Да, мы в лесу. Тихий лес. Утята крякают, голуби летят. Голуби точнее летят, например, как тот. Лес, дым. В лесу будем и кушать. Полипчила. Угли. А сказать, с тетей нельзя наступать туда. О, пчела. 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 Я с тетей тут стоим с мамой. Без Ромы, конечно. Она сказала, где Рома? Намного. Но он не жалеет. Как вам? Вот. Это вот выдала. Сегодня день рождения. Празднуем. Покушаем. Очки. Попьем. Мармеладки. Чупа-чупсы поели. Да. Конечно, я подальше пойду. Мой друг голубик. Голубец. Ой, хлебушка. Второй. А? Ладно. Меня тоже снимай. Это не значит, что если мы в лесу, ты должен за мной охотиться. Ой, голубь. Вау. Воу, я сам потрясился. Да. Если я прыгаю, голуби сразу начинают лететь. Что думают? Не дам им покоя. О, вот тут. Ту-ту-ту-ту. Мой враг. Мой новый друг. Я пойду найду утят. Огли. Вот утятка. Утятки. Так, не надо топ. Вот. Голову вниз в воду. Другие люди, мне не интересно, что они делают. О! Огонь настоящий, вот. Уголь. Огонь настоящий. О, вот там что черное, это уголь. Огонь, вау. Вау, огонь. Вау, тут снимали. Ты чё, хищник? Там даже если рядом быть, жалко. Да. Смотри, Свет, смотри. Прыгнул, сразу летят. И даже показалось, сразу улетел далеко. А там кто-то есть в лесу? Есть? Да, медведи. Не, ну реально там кто-то есть? Медведи, школа. Не, вот там далеко. Да. Там. Там город. Вот там. Там далеко? А там далеко. Вон там город. Там уже лес большой. А там кто? Волки! Я хочу себе домашнего волка. Вау, большой огонь. Твою сумку засунь это обратно. День рождения. Меня все поздравили. Кроме Ромы. Нам исполняется 9 лет. Дальше про огонь. Огонь стал еще меньше.
О, будет опасно, если мы туда подойдем. Я знаю, что ты хочешь сделать. В смысле? Зачем мне это? Зачем мне быть Фредди Крюгером? Я не хочу быть демоном снов. Кто будет ожоги, кто Фредди Крюгер. Эй, меня не снимать. Да, дай хоть поснимать мармеладки. Мармеладки. Вот что мы взяли. Кока-кольные мы взяли, если что, даже. И вот это кислое. Гонки. Я их не снимал. Гонки, да, точно. Давай. Тоже летят снаряды. Ладно, я пошел. Да школьник. Вот почему они плывут, потому что человек кормит. Вот тот. Да, посмотрим, как кушать. Подожди-ка, я тебя... Ты в кадр влезаешь. Не, ты не должен в кадр влезать. Сам сказал. Ну давай, иди туда. Поближе. О, я сломал себе ногу. Я бы упал бы. Ты, надеюсь, это в кадре не снял? Нет. Ладно, пока. Я покушаю пока что. И потом уже, надеюсь, пойду снимать. Все, у меня 49%. Ладно. Пока-пока. Я в новый. Дарт Вейдер. Пока-пока. Хотя зачем я это говорю? Это я не YouTube отложу. Ладно, пока. Пока-пока. И напоследок Саид. Ученых потерял дом. Ну, грустно. Да, что грустно. Ему весело без друзей, они его обижали явно. Ладно, пока. Вот огонь. Пока.